Я недавно понял, что по сути мы с вами ищем человека с оптимальной громкостью храпа. Ну, потому что я уверен, что есть люди, которых бросили из-за того, что они слишком громко храпят. Я даже представляю, как это было. Они встречались пару месяцев, потом у них был романтический вечер, они приехали домой, они занялись любовью, и потом они лежат, и она такая... Заебись. Вроде бы кончила. Ну или судорога я. И тут она слышит. И она такая... А нахуй она мне надо?